Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Parkasun, parkasun, parkasun. Hallelujah, hallelujah. Հույսով եմ, որ դուք բոլորդ պատրաստ եք այսօր լսել Աստծո խոսքը, լինել իր ներկայության մեջ, անցյալ կիրակի կայնած է մեր ծառայությանը. Մեկ ես սկսեցի լացնել, կինս ասում ինքը ես լացնում, ասում հայերի համար եմ լացնում, ասեց ինքը գնացեք ես իրավունք ունեմ, կայնած հայերի համար լացնում, հիմա եկել եմ ասել մտածեմ, չէ, հայերը պետք է մեր համար լացնեն, ոչ թե մենք հայերի համար, բայց փաստը նշանակում է, որ եթե Աստծո մոտ ես գալիս եւ իր ներկայության մեջ ես գալիս, ինքը քո արդյունքն է սրբում, ամեն, այդ թույլ տուր, եթե դու արդյունք ունես, թող ինքը քո արդյունքը սրբի, ամեն, հալելույա, ամեն, մենք պետք է իրականում խոնարհվենք, ոչ թե ինքներս փորձենք ինչ-որ բան անենք, այլ թույլ տանք, որ ինքը անի այն, ինչ ունի ինքն է ուզում մեր կյանքում, Հիսուսի անով, հալելույա, դե միան շուռ արի այն կողքի թային, այն քաղցր թշերը միացես, քաշի ասա, ես քեզ շատ եմ սիրում, եթե դու հայ չես, մեկա ֆրա եւ քաղցր թշերը միաց, քաշի ասա, ես քեզ շատ եմ սիրում, ու նստեք Աստծո զորության մեջ, Աստված մեծ է, փառաբանություն, Աստված օրհնի ձեզ շատ ուժեղ ներկայություն, եւ ես իրականում վայելում եմ Աստծո ներկայությունը, Զառա ջան, Աստված օրհնի քեզ, գիտեք, երբ որ ես գալիս է, երբ որ նոր ապաշխարել է 92 թիվներ, մենք վազում էինք ծառայությանը, որ մի հատ տեղ գտնենք անպայման, բայց ես ոչ մի անգամ չէի հասնում, միշտ ոտով կայնած էի ու գալիս է, որ անպայման փառաբանության ներկայություն այդ ներկա լինեի, որտեվ զառաներ, արեսկիներ բոլորն էին, այդ ինձ լավ ժամանակ էր, բայց իրականում լավ ժամանակները մեզ դեռ սպասում են, ամեն, դե հիմա ինձ թույլ տվեք, որ ես արդեն ռուսերեն քարոզեմ, որտեվ հայերին բառապաշարած վերջացավ, վերջ, սյո։ Ալելույա։ Միչև մի նորմալ ամեն ինչ եղել, չէ, որ հետո վատ չլինի, ավելավար ռուսերեն խոսամ, լավ։ Ամեն։ Сегодня моя проповедь называется «Секрет наслоения» или «Как забрать свое богатство на небеса». Այսօրվա իմ քարոզի վերնագիրն է ժառանգության գաղտնիքը կամ ինչպես մենք հարստություն կուտակենք երկնքում։ Знаете, когда Иисус учил, написано, люди удивлялись, потому что он учил как власть имеющий. Գիտեք, երբ որ Հիսուսը սովորեցնում էր, ասում էին, որ զարմացած էին մարդիկ, քանի որ նա իշխանություն ունեցողի պես էր սովորեցնում։ Я не знаю, кричал он, когда проповедовал, или не кричал. Չգիտեմ, քարոզելու ժամանակ նա գոչում էր թե չէր գոչում։ Но они всегда чувствовали власть, которая исходила из его уст. Բայց այդ մարդիկ միշտ զգում էին այն իշխանությունը, որ նրա բերանից դուրս էր գալիս։ И знаете, что если Иисус учил как власть имеющий, мы должны учиться как власть имеющий. Գիտեք, եթե Հիսուսը սովորեցնում էր իշխանություն ունեցողի պես, ապա մենք պետք է սովորենք իշխանություն ունեցողի պես. Если он учил как власть имеющий, мы должны учиться от власть имеющего. Եթե նա սովորեցնում էր իշխանություն ունեցողի պես, ապա մենք պետք է սովորենք իշխանություն ունեցողից. И знаете, что когда вы потом пойдёте, будете учить. Եվ հետո գիտեք, երբ որ դու կգնաք ու կսովորեցնեք, или будете проповедовать, կամ էլ կքարոզեք, или будете молиться, կամ էլ կաղոթեք, или будете исповедовать, կամ էլ կդավանեք, или будете запрещать своим проблемам, ситуациям, трудностям, болезням, կամ էլ կհրամայեք ձեր հիվանդություններին, խնդիրներին, խնդիրներին. Знаете, что вы должны сделать? Գիտեք ինչ պետք է անեք? Вы должны это делать как власть имеющие. Դուք պետք է այդ ամենը անեք ինչպես իշխանություն ունեցող մեկը. Потому что так делал ваш Господь. Որովհետև այդպես էր անում ձեր Տերը. Потому что так делал наш Бог. Որովհետև այդպես էր անում մեր Աստված. Если он это делал как власть имеющие. Եթե նա այդ ամենը անում էր ինչպես իշխանություն ունեցող. Значит, мы должны делать это как власть имеющие. Ապա մենք էլ նույնը պետք է անենք ինչպես իշխանություն ունեցող. Не ситуация должна властвовать твоей жизнью, но ты должен властвовать над своей ситуацией. Ոչ թե իրավիճակը պետք է տիրիքով վրա, այլ դու պետք է տիրես քո իրավիճակի վրա։ Ты должен это делать как власть имеющий. Եվ դա դու պետք է անես ինչպես իշխանություն ունեցող։ И даже если что-то не получается. Ու եթե ինչ-որ մի բան էլ չի ստացվում։ Если даже не всё сразу получается. Ամեն բան չէ, որ միանգամից ստացվում է։ Мы должны всё равно знать и всё равно должны действовать как власть имеющий. Միևնույնն է, մենք դա պետք է իմանանք եւ պետք է գործենք ինչպես իշխանություն ունեցող։ Мы не должны подчинять откровение Божие
под те ситуации и обстоятельства, которые нас преследуют. Մենք չպետք է Աստված հայտնությունը հնազանդեցնենք ու ենթարկեցնենք այն իրավիճակներին, որի մեջ մենք գտնվում ենք. Мы должны подчинять все ситуации, обстоятельства, что бы они ни говорили, о чем бы они ни кричали, как бы они властно на нас не влияли, мы должны подчинить эти обстоятельства и ситуации под Слово Божие. Այլ ընդհակառակ ամեն տեսակ իրավիճակներն ու հանգամանքները, որքան էլ որ դրանք բարձր գոչեն, որքան էլ որ դրանք մեր դեմ դուրս գան, միևնույն է, մենք պետք է այդ ամենը հնազանդեցնենք մեր Տիրոջը. Мы не должны объяснять Слово Божие через призму обстоятельств. Մենք չպետք է Աստծո խոսքը մեկնաբանենք խնդիրների պրիզմայի միջով. Мы должны объяснять ситуации через призму Слова Божьего. Մենք պետք է իրավիճակները հասկանանք Աստծո խոսքի պրիզմայով. И именно в этот момент, когда ты не смотришь ни на что, начинаешь говорить Словом Божьим. Как власть имеющая. Происходит потрясающее действие. Ты укореняешься в откровении. Դու հայտնության մեջ ես արմատկցում։ Ու откровение становится твоим родным։ Հայտնությունը քեզ հարազատ է դառնում։ Оно становится твоей почвой։ Այն դառնում է քո գետինը, հողը։ Оно становится твоим хлебом։ Այն դառնում է քո հացը։ Оно становится твоим камнем. Значит, откровение, которое не прошло испытание через ситуацию, никогда не укоренится в твоей жизни. Поэтому мы, то, что мы должны делать, мы должны брать откровение. Как власть имеющие. И мы должны влиять на эти обстоятельства. На эти ситуации. Если ты скажешь, но я пробовал это делать, и у меня не работает. Кто пробовал, и это не работало, честно? Вот ты пробовал, ты молился, но ты не получил ответа. Ты просил исцеления, но не получил. Ты просил финансы, но не получил. Ты постоянно в трудностях, и ничего не изменяется. Вот если ты, это про тебя, помаши сегодня рукой мне сейчас. Я честно, я не знаю ни одного человека, который вот сказал и исполнилось. Я знаю, что всегда есть трудности, испытания, и мы все эти трудности, испытания проходим. И Библия учит нас, чтобы мы не сдавались. И Библия учит нас, чтобы мы были постоянны в том, что мы делаем. Иисус говорил, Он говорил, верить, молиться и не унывать. Если Он предупреждал, что не унывать, это означает, должны были быть атаки, которые заставили бы тебя унывать. Չվհատվել նշանակում է, որ կլինեին հարցակումներ ու խնդիրներ, որոնց պատճառով դու կարող ես վհատվել. Ամենն ու ամեն. Иисус нас предупреждал. Обязательно будут обстоятельства. Будут ситуации. Где ты будешь подвержен унынию. Не унывай. Не унывай. И в контексте всего этого он учит потрясающие вещи. Мы постоянно в этом видим в Новом Завете. Мы видим, что и когда, кстати, Иисус учит, он не давал полезные советы. 8 полезных советов, как не унывать. Такой добрый дядюшка пришел и говорит, не унывайте. 8 советов. Нет. Его слово закон. Когда он говорил, он говорит, закон, не исполняешь, нарушаешь. Мы очень часто, очень законно относимся к поступкам других людей. Нам надо относиться к себе. Не для того, чтобы себя осуждать. Чтобы на уровне закона воспринимать слово, которое Иисус дает нам. Новый Завет. Это не сборник добрых советов.
Это книга закона. Да, оренки гифке. Закон духа и жизни. Кянки евхоку. Которая приходит для того, чтобы вдохнуть дух жизни в твои ситуации, в твою жизнь, в твое сердце, в твое исцеление, в твои проблемы, в твои ситуации, все, что тебя касается. Воре галисе, ворпси кянке пчи, ко иравичаки меч, ко кянки меч, ко брежкутян меч, ко тарбер хантинери у проблемнери меч. И в контексте этого я хочу сегодня кое-чего сегодня рассказать вам. Եվ այս ամենի համատեքստում ես ուզում եմ ինչ-որ մի բան պատմել. Что когда если ты что-то делаешь и вдруг у тебя не получается, чтобы твои руки не опускались. Որ երբ դու ինչ-որ մի բան անում ես ու կոմոտ ինչ-որ բան չի ստացվում, որ թևաթափ չլինես. Матфея 6 глава 19-21 стих. Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни боль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет ваше сердце. Матевос, вецерот глух, таснинек санмек. Дзес амар ганзер миди зекер крис вра, ур вор цеца ев жанга апаканумен, ев ур вор гогера пата цакумен ев гоганум. Байс дзес амар ганзер дизеце керканкум, ур воч цец, ев воч жанг, чен апаканум, ев ур гогера пата чен цакум, ев чен гоганум. Когда Иисус говорит, собирайте себе сокровища на небе, ев ур Иисуса асумер, дзес амар ганзер дизе керканкум, он имеет в виду, собирайте себе сокровища на небе. На и некоти у них здесь хамар ганзер кутаке керкунку. Давайте кое-что скажу про накопление. Якек ми покер хосем айт кутакелу маси. Знаете, накопление это библейский принцип. Где кутакума ираканум сур грейнска сбунке. Когда Библия говорит, Иисус говорит, собирайте. Ефор Иисус асме дизек кутаке. Это означает собирайте, накапливайте. Ираканум нишанакуме хаваке кутаке. Накапливайте. Кутаке. Знаете, многие люди думают, что заработать можно только когда ты, ну, разбогатеть можно, когда только ты зарабатываешь. Գիտեք, որոշ մարդիկ մտածում են, որ դու կարող ես դու կարող ես կուտակել, երբ որ հարստանում ես. Недавно я прочитал одно исследование, 80% миллионеров Америки это люди, которые накопили свое состояние, а не заработали, не просто заработали. Գիտեք, իրականում Միացյալ Նահանգների միլիոնատերերի 80%-ը ոչ թե պարզապես վաստակել են, այլ кутакелу хашвин են հասել դրա։ Ты скажешь, но это не очень правильно накапливать. Нет, Библия говорит, накапливайте. Բայց դու ասես, երևի այդքան էլ ճիշտ բան չի կուտակելը, ոչ սուր գիրքն է ասում, կուտակել։ Знаешь, когда ты накапливаешь на небесах, ты имеешь право накапливать здесь тоже. Գիտես, եթե դու երկնքում կուտակելու իրավունք ունես, երկրի վրա էլ ունես։ Потому что, а как ты понимаешь, собирайте, вот Библия говорит, вот я благословлю твои житницы, я благословлю твое сокровище. Значит, да, это же говорит о земной жизни, правда? Кто хочет, чтобы его земные сокровищницы тоже были наполнены и благословлены, помощены? Просто Библия говорит, что не это самая главная наша цель. Библия не учит, чтобы мы не были богаты, а были бедны. Библия учит, чтобы мы богатели в Бога. Աստվածաշունչը չի սովորեցնում, որ մենք չպետք է հարուստ լինենք, այլ աղքատ լինենք, ոչ սովորեցնում է, որ մենք Աստծո մեջ հարստանանք։ И мы видим историю, когда один человек построил большие житницы, наполнил большие житницы, и он говорит: "О, пей, душа, веселись!" И вдруг приходит к нему посланник и говорит: "Сегодня же твою душу заберут. Кому останется то, что ты заработал и накопил?" Ահա այն առակը կա, որ ինչպես մեկը ասեց, աշտարակներ եւ շտեմարաններ կառուցեմ, որ իմ ամբարները լցնեմ ծորենով եւ ամեն առատությունով։ Եվ այդ ժամանակ բազմամախոսը եկավ եւ նրան ասեց, ով անմիտ, այսօր իսկ քո հոգին կվերցնեմ եւ ում կմնա այդ ամենը։ Это стандартное бедное мышление богатого человека. Սա հարուստ մարդու стандарт աղքատ մտածելակերպն է։ То, что Бог учит нас, Айн ничего расставаться с Он говорит, Господь говорит, научитесь иметь правильные приоритеты и правильные мотивы. Айсе, соворек уненал, чисто арашнахер тутюнер, ев чисто ртапачар. Знаете, мы такие ловкие для того, чтобы накапливать грехи. Например, вы читали Библии. Гидек мэнк, ерпэм ша чарпик энк лину мэхкере кутакелю харцу. Например, мы читаем Библии, говорит, что чаша грехов преисполнена. Оринак аствацашенчум мэнк артум мэнк, вор мэхки бажака леплецуне.
Знаете, это при земной жизни мы накапливаем, мы прямо накапливаем чашу наших грехов. И то, что Бог говорит нам делать, говорит, раскайтесь, чтобы опустошить неправильные накопления. Чтобы твое сердце имело раскаянное состояние. Чтобы твое сердце было способно принимать от Бога. Вот он говорит, поэтому опустошайте неправильно эти сосуды греха. Но в то же время Библия говорит, богобогатейте. И я сегодня несколько примеров хочу задать. Я хочу, чтобы мы понимали, что Библия учит нас накапливать. Собирать сокровища. И в первую очередь, скажи, в первую очередь, на небесах. На небесах. Аминь. Когда Библия говорит, что если ты будешь делать вещи на небесах, и здесь на земле Бог благословит твои сокровища. Люди пытаются постоянно собирать сокровища на земле. Говорят, нет, нет, неправильно понимаете. Сперва надо собирать сокровища на небесах. Потому что там, где твое сокровище, там твое сердце. Мы же верим, что когда верующие умирают, идут на небеса. Верим или нет? Кто верит? Человек верующий умер, и он пошел на небеса. И знаете, что он делает, куда он приходит? Да, может быть, он его встретит Иисус. Не может быть, точно его встретит Иисус. Да, конечно, он пойдет там своих родственников встретит. Но рано или поздно он все равно пойдет в свои сокровищницы. Потому что там его сердце. Или не пойдет, если он не собрал там ничего. Если сердце при нем. Поэтому Библия говорит нас, нам, то есть это не я учу вам, Иисус сидел и говорил. Друзья, ученики, последователи, сыновья, дочери, настройте свое сердце так, чтобы собирать сокровища на небесах. А какое сокровище Иисус говорит? Здесь не написано, какое сокровище. Не написано драмы. Тарарамы. Доллары. Шмоллары. Написано сокровище. Давайте поговорим о сокровище. Поверни соседу, скажи, давай поговорим о сокровище. А, конечно, может быть, кто-то сегодня мне скажет, ибо мы ничего, 1 Тимофея 6:7. Ибо мы ничего не принесли в мир. Явно, что ничего и не можем из него вынести. А Македонский, когда умер, сказал, когда я умру, пронесите мое тело с открытой, протянутой рукой сквозь ряды моих солдат. И Македонский, когда умер, сказал, когда я умру, пронесите чтобы люди видели, хоть я и завоевал полмира, но ни с чем я пришел и ни с чем я ушел. Вы знаете, это мирская философия проникла даже в церковь. Потому что люди думают, ну я ни с чем пришел, ни с чем уйду. Это неправда. Вы знаете, то, что здесь написано в
1 Тимофея написано, что, конечно, материальные драгоценности мы с собой не унесем туда. Но у нас есть, способность такие сокровища на небесах собрать, которые будут радовать нас, которые Бога будут радовать, за которые награды будем получать от самого Бога. И знаете, вот что я вам скажу. Каждый человек пришел сюда не пустой. Каждый человек сюда пришел с призванием от Бога. И уйдет отсюда с плодами. Видишь? Мы не пришли просто так и не просто так уйдем. У Бога для каждого из нас было призвание, была воля. И когда человек рождается, он должен найти эту волю, исполнить эту волю. И когда мы исполняем его волю, мы получаем награду. Мы получаем плоды. И с этими плодами идем на небеса. Вы понимаете? Мы не просто такие, мы не просто ветер какой-то, что пришли ни с чем и ни с чем идем. Мы есть для чего мы пришли, и мы должны быть с чем-то отсюда уйти. И это должно радовать сердце нашего Отца. Кто хочет радовать сердце Отца? Ищи призвание свое. Волю Божию исполняй. Собирай сокровища на небесах, чтобы Бог радовался тебе и наполнил тебя наградами и радостью и величием своим. И одел свою корону на твою голову. Собирайте себе сокровища на небесах. Во имя Иисуса. Повернись соседу и скажи: собирай себе сокровища. Чем мы собираемся? Какие сокровища мы собираемся собрать? Знаете, мы должны быть заинтересованы в небесных сокровищах. Если ты ловишь на мысли, что каждый раз, когда ты приходишь домой, и ты с трепетом приходишь к своему сейфу, своей банке, или к своему банку, чаще всего к банке, к своему матрасу, потому что сердце твое в матрасе твоем. И с трепетом очередной раз ты считаешь эти сокровища. Что-то с твоими мотивами не так. Знаете, есть принцип 38 попугаев называется. Был раньше такой мультик, если помните, 38 попугаев. Когда удава посчитал слон, раз, два с половиной слона. И удав подумал, что-то непрезентабельно я выгляжу в слонах. Потом его мартышка посчитал, это было 5 мартышек. И он подумал, тоже непрезентабельно звучит. И потом попугай вот такими шагами ходил, помните, там, и считал попугаев. И он говорит, 38 попугаев. Слушай, какая валюта хорошая. Какая прямо стойкая валюта. Каюн, да. Вот я когда был студентом библейской школы,
Один день мы сделали 50 хачапури и продали 50 хачапури. Я такой воодушевленный был, что я продал эти хачапури. И я подумал, если каждый день я буду продавать 50 хачапури, за 10 дней это будет столько-то денег. 20 дней это будет столько-то денег. 30 дней это будет столько-то денег. И я начал думать хачапурими. И вдруг, когда мне говорят, заплати за библейскую школу, я думал, сколько это хачапури? Когда я шел покупать штаны, а вы, наверное, помните, какие у меня до этого были штаны, да? Кто помнит, да? Давно я не проповедовал эту проповедь, да? Я думал, сколько это хачапури мои штаны будут стоить. Знаете, вот я не заметил как, но мое сердце оказалось в хачапурях. Такое, знаешь, хачапури сердцем Артура такое. Хачапури Артури сорти теско. Я даже когда на рынок выходил, мне кричали: «Эй, хачапури, иди сюда!» И потом я начал торговать ежики в шоколаде. Я делал так, чтобы никто не видел, что я этими ежиками торгую. Ну, мы, знаете, мы с женой пекли, это, ну, хакасы думали, что это настоящие ежики, я облил шоколадом и продаю. Нет, нет, это не так было. Хакаснеры мотацумен, вор да инчвор... Искакам вознинере, вор мек шоколади меч патуменька, айспес у вачарум. Это было просто пирожные такие были. Ну, окей, айтпес и тахвацкнерин, айтпес эйн кочфу. Вот Артур их кушал, например, Тоноян. Тоноян Артура кереле дыранц. Гаяне кушала их. Гаянене кереле дыранциц. И до сих пор денег не вернула. Мичев има гумара читавен. Я делал так, чтобы никто не видел. Потому что это было бы ужасно, если бы мне кричали: «Эй, ежик в шоколаде, иди сюда!» Там был один брат, у него была, ему по гуманитарке пришла плащ-палатка норвежской армии 59-го года образца. Мы ехали у них, вор гуманитар окнутян тесков, ирен угаркелейн 58 тавакани норвегакан ми плащеверан. Проще говоря, это был костюм смерти просто. Я канум, да, Карли Асель, махвам верарку. Таким капюшоном. Айспеси Галхарков. С таким вот такой плащ. Айспеси, айспес Анзреваноц. Там две такие дырки. Ерку айспеси Анцкерка Айнмече. Я ходил и кричал: «Ёжики в шоколаде». Я сказал, мы его айспес бхавумей. Шоколаде воздинеш. Шоколаде воздинеш. И через какое-то время я увидел, что я начал все считать в ёжиках в шоколаде. У ес ворож жаманак хето скасэци артем брнаснел, инц вор амен бан хашфумем шоколаде воздинеров. Я был потрясен, когда я насчитал 300 ёжиков в шоколаде аренды моей комнаты. Ес цэнцэвацэ, еф вор хашвэци у парзэци, вор им сэняки варцэ, ерек хару шоколаде. И вдруг я не заметил, как мое сердце вошло в ежики в шоколаде. У ежика в шоколаде было мое сердце. Поэтому Иисус говорит: куда ты даешь, в чем твое сокровище? Там твое сердце. Давай будем туда собирать свои сокровища. Давай будем копить эти сокровища. Давай будем эти сокровища накапливать. Для того, чтобы один день ты пришел на небо. И ты хотел туда прийти. Для того, чтобы вернуться к своей сокровищнице. Потому что твое сердце в Царстве Божьем. Царстве Божьем. Поверни соседу. И скажи: собирай сокровища. Собирай сокровища. Знаете, так интересно. Три человека в Библии.
Это был Иов, Авраам и Давид. Хоба, Авраама и Давида. На них, о них написано. Нранц масин гырваце. Вы знаете их судьбу, каждого читали, все читали, какие-то были люди. Дук гитек нранц болори кянк, анцаш чанапара, инчпеси мартик эйн. Но на, о них написано, что эти люди, когда умерли, они умерли насыщенными днями. Гитек нранц масин, асуме, ефу нранк махацан, асуме, еркар ореров кштацац. Они настолько были насыщены радостью, плодами, жизнью, всем, что их ничего же здесь не держало. Они уже здесь все насытились, все уже. Вы понимаете, какое благословение быть верующим? Каждый день мы насыщаемся днями. Знаете, есть люди, которые сколько бы они ни кушали, никогда не наедаются. Не смотри на своего соседа. Вот сколько бы он ни кушал, он не наедается. Знаете почему? Ну просто вот есть такая ненасытимость. Ты кушаешь. Уже пища из ушей выходит. Но ты не наелся. Вот такие люди, мирские люди, когда умирают, они говорят, я еще жизнь не успел прожить. Я еще не успел вдоволь насладиться. Поэтому они держатся за жизнь. Тем более они не знают, куда они идут. А может быть знают, поэтому еще больше держатся за эту жизнь. А Бог говорит, я хочу, чтобы ты собирал сокровища, чтобы ты насытился в этой жизни так, чтобы и о тебе сказали, ушел насыщенный днями. Теперь мое слово для вас, для каждого. Каждый должен, уходя отсюда, насыщенными днями уйти. Каждый. Ты можешь сказать, а вот ситуация. А я тебе скажу. Не постраивай Слово Божие под ситуацию. Постраивай ситуацию под Слово Божие. Бог заинтересован, чтобы ты жил и исполнил волю Господню. И поэтому Он говорит, живи так, чтобы собрать сокровища на небесах. Какие сокровища? Знаете, молитвы. Давайте будем собирать молитвенные сосуды. Давайте будем, вот ты помолился, эта молитва не исполнилась, а ты продолжай молиться. Продолжай молиться. Верить, молиться, не унывать. Верить, молиться, не унывать. Это Лука 18:1-8. И там вы видите, что там была бедная вдова, которая приходила и постоянно настойчивая была. И этот пример дан для того, чтобы мы постоянно пребывали в молитве, не уныва. Чтобы мы копили наши молитвенные сосуды. Чтобы мы продолжали накапливать наши молитвы в наши молитвенные сосуды. Я чуть позже могу показать, к чему это привело. Но и знаете что? Один день
Я был на конференции в Гонконге. Есть Гонконгу ми конференции имаст. И ко мне подходит одна европейка. Евми европатикин мотенумейнс. Там, представьте, 14000 человек было китайцев. А интертаста чорс хазар чинаци карпат кирастуме. И я поэтому сразу понял, что она европейка. Евми анкамиц хаскаца ворна европатикин. И она предложила, говорит, пастор, а вы откуда вам? Нам вот это савинцы васец. Откуда из России? Дук русастанец, вортерицек. Я говорю, город Новосибирск. Есть асаци Новосибирск кавакиц. И она говорит, я знаю Новосибирск. Асаци, есть гитаем Новосибирское. Когда, говорит, был Советский Союз, мы молились за этот Новосибирск. Ефор хортайн митюннер дэр, мэнк агутумэнк Новосибирский хамар. И знаете, почему я знаю точно, что она мне не врет? Ев гитэк инчу эм ес хастат хамозвац, вор на инш черсатум. Потому что она с первого раза сказала слово Новосибирск. Воров этом на арачин анкамиц артаберец Новосибирск бар. Потому что когда американцы и европейцы говорят слово Новосибирск, они говорят, Им трудно сказать, да, лезун пататвум алерри вообще. Она сказала, я знаю Новосибирск. Мы столько молились за Новосибирск. Когда была железная занавесь. Когда была угроза. Когда вот это Советский Союз был. Мы постоянно молились за Новосибирск. Я стою, понимаю. Айспес кангнац хасканум эм. Почему иногда Ինչու երբեմն Я удивляюсь. Ես զարմանում եմ, что мы так много плодов пожинаем, даже это не заслужив. Որ մենք այդքան շատ պտուղներ ենք կուտակում, նույնիսկ դրան արժանացած չլինելով. А может Бог тебе будет поднимать, чтобы ты молился сегодня за Северную Корею? Իսկ միգուցե այսօր Աստված քո սրտին կդնի, որ դու աղոթես միգուցե Հյուսիսային Կորեայի համար? За исламские государства. Միգուցե իսլամական որևէ պետության համար? Давай накапливать. Եկ կուտակենք. Накапливать. Կուտակենք. Знаете, как это накапливается? Գիտեք ինչպես է կուտակ По чуть-чуть, по чуть-чуть. Кич-кич. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Кич-кич. Чуть-чуть-чуть-чуть. Кич-кич-кич. Чуть-чуть-чуть-чуть. Кич-кич-кич-кич-кич-кич. Мало помалу, мало помалу. Камац, камац. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Один день открывается, это чуть-чуть, и там вообще не чуть-чуть. У Ефор Мекан Камбацфум, это смысл, это кич-кич, это камель кич-кич-кич. Ты думаешь, и у тебя начинаются планы, о, могу купить то, то-то-то-то-то-то. У дома тацумес, о, срано весь карам гнем са, карам гнем на. Знаете, почему, если вы этого не, на это не реагируете сейчас, потому что вы не накапливали. Если вы учились при этой жизни, в этой жизни накапливать, вы увидели, как это вообще классно. Գիտեք ինչու դուք չեք արձագանքում, որովհետև դուք չեք սովոր չեք, որպեսզի կուտակեք. Եթե այս կյանքում դուք սովոր լինեք ինչ-որ բան կուտակել, դուք կհասկանայիք ինչքան հիասքանչ բան է. А вот кто реагирует, значит это научился. Իսկ որ արձագանքում է, Мы анкамиц хасканում ես, որ նա սովորել է իր կյանքում. Вот сейчас приезжаем в Китай, знаете, приезжаешь, такие небоскрёбы. Օրինակ հիմա գալիս ես Չինաստան, այնպիսի երկնաքերեր կան. Знаете, у нас в России говорят, а этот же в Шанхае живёт. Ну, типа такой плохой район. Айспес ասում, հա, սա Շանհայում է ապրում, վատ թաղամասում. Знаете, я несколько раз был в Шанхае. Գիտեք, ես մի քանի անգամ Շանհայում եմ եղել. По сравнению с Шанхаем, мой город Шанхай вообще. Գիտեք, Շանհայի համեմատ իմ ապրած քաղաքը լրիվ Շանհայ է. И знаете, как китайцы это сделали? Евгитек чинацнера вонс хасандра. Они сперва 30 человек жили 9 квадратных метров. Сказбум нера гиересун хоки инне каракуси метри врай напрум. Потом накапливали, накапливали, накапливали. Это кутакун, кутакумей, кутакун, кутакумей. Купили еще 9 квадратов. Гнецин евес инне каракуси метр. 15-15 человек живет там. Артен апруме таснинг, таснинг. Накапливали, накапливали. Чуть-чуть, чуть-чуть. Кутакумей, кич, кич, кич. Потом каждый из них еще по 9 метров купил. Это нранцит амен мека евес инне каракуси метр гнец. Там уже жило 7,5 китайцев. А это Артен Апруме Йотукес Чинаци. В китайской арифметике это нормальная цифра. Итак, чинакан твабанутям, дранк нормал тверен. Потом они еще раз накапливали. Это нранк эли кутакетси. Пока каждый по 9 метровки не получил. Ничего нранцит амен мека ир инна караксиметра чунена. Потом еще накапливали. Это эли кутакетси. И купил 30 квадратов. У генец ересун. 40 квадратов. Это карасун караксиметра. А сейчас куда не приезжаешь, везде китайцы все покупают. Из кима ур вор генас амен тех чинацинере генуме. За 30 лет они так накопили. Ересун тарван таскун нранк аймпесен кутакель. Я завидую. Вор ес наханзуме.
И хочу вот так накапливать на небесах. Вор ес айтпес ցանկանում եմ կուտակեմ գանձեր երկնքում. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Քիչ-քիչ. Молитва за молитвой. Աղոտք աղոտքի հետ։ Ну потом подумаешь, сейчас не исполнилось. Давай молиться дальше. Հետո ինչ որ հիմա չի կատարվել, արի դրա շարունակությունը տեսնենք. Одна сестра очень мне близко подошла ко мне говорит. Ինձ շատ մոտիկ մի քույրիկ մտեցավ ինձ եւ ասեց. Ну она лидер нашей церкви. Նա մեր եկեղեցու ավակներից է։ Գիտ պիստավլեժ գիտ пастор գիտ։ Նա ասում է հովիվ պատկերացնում ես։ На языке нашла шишку. Шишку на языке. Лезвис вра, айспи айтуц е ղել. Сперва была маленькая, потом больше. Сказбит շատ աննշան է, հետո քիչ-քիչ մեծացավ. Арифметической прогрессии эти мысли у меня стали больше и больше, что у меня рак. Ու գիտեք, այդ թվաբանական պրոգրեսիայով իմ մոտ մտքեր առաջացան, որ սա իրականում երևի քաղցկեղ է։ Сегодня столько христиан боятся рака. Գիտեք, այսօր ինչքան քրիստոնյաներ կան, որ քաղցկեղից մահանում, վախում են։ Վախում են։ Ана сказала. Իսկ նա ասաց ինձ. Запрещаю раку. Արքելում եմ քաղցկեղը։ Власть, как власть верующая. Ինչպես հավատացյալի իշխանություն ունեցող։ И две недели говорит, ничего не происходило вообще. Եվ գիտեք, երկու շաբաթ շարունակ ոչինչ տեղի չեր ունեն։ А потом начала по чуть-чуть это уходить. Ու հետո սկսեց քիչ-քիչ այդ այտուցը վերանալ։ И потом полностью ушло. Ու հետո լիովին վերացավ։ Գիտ, просто каждый день я говорил этому. Նա ասում է, պարզապես ամեն օր ես խոսում ու հրամայում եմ։ Чтобы она уходила. Այդ այտուցին, որ Я верана, որ հեռանա։ Я перестал этого бояться. Ես դադարեցի վախենալ դրա։ И начал провозглашать. Ու սկսեցի հրճակել։ Շակ за шагом. Քայլ առ շակ։ Շակ за шагом. Քայլ առ քայլ։ Շակ за шагом. Քայլ առ քայլ։ Я накапливала своё исцеление. Ասում է, ես կուտակում էի իմ բժշկությունը։ Кто хочет получить исцеление? Ով է ցանկանում բժշկություն ստանալ։ Накапливай свои молитвы. Կուտակիր քո աղոթքերը։ Молитвенные сосуды накапливай։ Լցրու քո աղոթքի աղոթքերը։ Один день Бог возьмёт твои молитвы и для тебя использует։ Մեկ օր Տերը կվերցնի քո աղոթքները եւ քեզ համար կօգտագործի։ Молитвы придут пред лицом Бога и он использует это для кого-то другого։ Մեկ օր քո աղոթքները կբարձրանան Տիրոջ երեսիացեմ նա դա կօգտագործի ուրիշների համար։ Если ты своими молитвами служишь Богу։ Если ты своими молитвами служишь Богу։ Եթե այսօր դու քո աղոթքներով ծառայում ես Տիրոջը, Не переставай собирать сокровищные молитвенные сокровища. Միտա ցարիր որ կուտակես աղոթքի գանձեր։ Бог на это обязательно ответит. Աստված անպայման դրան կպատասխանի։ Во имя Иисуса. Иисуси անունով։ Но просто знаете, что хочу сказать? Բայց գիտեք ինչ եմ ուզում ասել։ Дайте кое-что скажу сейчас. Եկեք հիմա մի բան ասեմ ձեզ։ Есть молитвы. Կան աղոթքներ։ А есть зов. Բայց կա նաև կանչ աղակ։ В Иеремии 33 главе Երեմիա 33 գլխում Не написано: помолись ко мне, и я отвечу. Գրված չէ: աղոթիր ինձ եւ ես կպատասխանեմ. Написано: воззови ко мне. Գրված է: աղաղակիր ինձ. Воззови! Աղաղակիր! И я отвечу. Եվ ես կպատասխանեմ. 2 Царств 22 глава. Երկրորդ թագավորած 21-րդ գլուխ. Դավիթը գրում է. Я воззвал Господу. Ես Տիրոջ աղաղակեցի. И он услышал из чертогов своих голос мой. Եվ նա լսեց իր խորանից իմ ձայնը. И вопль мой. Եվ իմ вопль мой. Եվ իմ բղավոցը, եւ իմ կանչը. Дошёл до слуха его. Հասավ նրա ականջին. Вот иногда мы в таких молитвах нуждаемся. Գիտեք, հաճախ մենք հենց այսպիսի աղոթքների կարիք ունենք. Которые меняют мир. Որոնք որ աշխարհը կարող են փոխել. Не останавливайся. Կանգ մի առ. Если сегодня твоя молитва не отвечена. Եթե այսօր քո ինչ-որ մի աղոթք պատասխանված չէ դեռ. Может Бог ждёт твоего вопля. Միգուցե Աստված սպասում է քո աղաղակի? Ладно, один случай расскажу. Love me deep patme. Один раз это не знаю, лет 15-20, не 15 лет назад где-то. Մի անգամ չեմ հիշում, բայց երևի 15 տարի առաջ։ Я поехал в Москву. Ես գնացի Մոսկվա։ И у меня и потом там была какая-то конференция, все деньги пожертвовали. Այնտեղ ինչ-որ կոնֆերանս էր, բոլոր գումարները զոհեցի։ На какие-то уже до этого уже купил какие-то диски, кассеты, книги для церкви, купил ящики. Մի չէի գնել էի գրքեր, ձայնասկավառակներ, ինչ-որ բաներ եկեղեցու։ И в одной руке были эти ящики, кассеты, всё такое. Մի արկղի մեջ բոլոր այդ գրքերն էին, ձայնասկավառակներն էին։ А с другой стороны были эти был моя сумка, там одежда была. Մյուս ձեռքումս իմ պայուսակներ, որտեղ ինչ-որ։ И ни копейки денег. Եվ ոչ մի կոպեկ գումար չունեի։ Только билет домой. Միայն տուն դարձի Томса. И один брат сказал: "Вот приезжай на Динамо, там автобус уезжает до Домодедово, и оттуда улетим". Եվ եղբայրը ասաց. Գիտես կգաս Динамо, այնտեղից կգնաս Домодедово եւ կթրչես.
Я приезжаю туда, и ни один автобус нету. Я не говорю, все последние автобусы ушли. Я смотрю, уже ночь, по времени смотрю поздно, ничего нету. Денег нету, сейчас билет пропадет. Эти вещи. Чуть-чуть был дождь до этого, я промокший весь. Я просто потерялся. И там этот какой-то проспект очень широкий был. Я вдруг открыл глаза и вижу, что я оказался в центре этого проспекта, и машины просто рвут в эту сторону и в эту сторону. И я не могу уже 10 минут ни туда пойти, ни сюда пойти. Вот просто стою с этими чемоданами и ящиками, и никуда пройти не могу. И знаете, что я сделал? Я воззвал. Как Дункан Маклауд. Видели, когда он там кричит там? Вот так стою там. Потом успокоился. Я представляю, как машины, которые ехали, представляешь, едут машины. И какой-то Дункан Маклауд стоит там. И что-то орет с какими-то ящиками. И вдруг так получилось, что я мог уже пройти в другую сторону. И я прошел. И торможу такси, понимаю, что денег нету, не знаю, что говорить, просто руку поднял. И оказывается, все до меня и после меня проститутки стоят, вот так тоже тормозят. Но почему-то одна Жигули именно рядом со мной становится. Этот водитель вышел, ничего не сказал, открыл багажник. Открыл багажник, положил мои вещи. Говорит, садись. Я сел, говорю, у меня денег нет. Мне надо в аэропорт. Я опаздываю. И я не знаю, что делать. Он говорит, поехали. И я уснул. И проснулся в аэропорту. Вовремя приехали. А я знал, что ну, на машине невозможно. Я не знаю, как. Но я оказался в правильном месте. Бог ответил на мой зов. Честно говоря, у меня только один вопрос остался после этой истории. Почему Бог ангелов на Жигули посылает? Давайте будем копить верой. Давай будем собирать сокровищницу веры. Евреям 11 глава. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Знаешь, мы должны видеть вещи, которые хотим видеть до того, как мы их видим. Мы должны видеть их глазами веры. Ну, Авраам тоже верил. И он постоянно верил, ходил, жил человек. И в один момент, значит, ну, вера тоже, у него тоже уходила. И Бог говорил, слушай, надо его веру поднять. Чтобы его сокровищницы наполнились. И вы помните, он выводил, говорил, посмотри на песок. У тебя детей будет, как морской песок. Посмотри на звезды. У тебя детей будут как звезды. Поверни своему соседу, скажи, когда Бог Аврааму показывал на песок, он показывал на тебя. А когда показывал на звезды, показывал на меня. Поверни другому соседу, скажи, я звезда.
Շրջվիր կողքինիդ եւ ասա, ես աստղ եմ։ Вот знаете, вы думаете, что я шучу? Нет, но именно так это было, чтобы... Нас видел Господь. Աստված մեզ էր տեսնում այդ ժամանակ. И нас показывал Аврааму. Ու մեզ էր, որ ցույց էր տալիս Աբրահամի. И если честно, Եվ եթե ազնիվ լինենք, я не хочу вас ободрять сейчас. Ես հիմա չեմ ուզում ձեզ այսպես հորդորել. Я вынужден это сделать. Ես ուղղակի ստիպված եմ ձեզ քաջալերել. Но настоящее сокровище это ты. Իրականում ճշմարիտ գանձը դու ես. Потому что Бог тебя уже собрал в своем доме. Որովհետև նա Տերը քեզ արդեն հավաքել է իր տան մեջ. Остается, чтобы ты теперь собирал сокровища тоже. Մնում է, որ դու արդեն նույնպես գանձեր կուտակես. Знаете, как этот принцип помог моей жизни? Գիտեք այս սկզբունքը ինչպես օգնեց իմ կյանքում. Представляете, 93-й год приехали в Абакан. Պատկերացրու՞մ եք 93 թիվն է, եկել ենք Աբական. У меня психологический шок. Ես հոգեբանական շոկի մեջ եմ. Потому что Сибирь, холод, зима. Որովհետև Սիբիրը ցուրտ է, ձմեռ է. И нету ни кроссовок, ни еды, ничего, ни работы, ничего. И вот Новый год наступает. 31 декабря. И мне жена говорит, как будем справлять Новый год? Ну знаете, когда даже в голодные военные годы здесь были, мой отец всегда, даже в самые голодные годы, всегда откуда-то находил какую-то ножку свинины, делал буженину. И всегда столы были накрыты. Мишт, а испес лецуней. И я понимаю, что мы так привыкли просто, мы должны так жить. Уменьк антелацеленьк, да, мы так сумеем, да, а испесель петки апринг. Я говорю, давай мы возьмем с тобой сейчас листок бумаги и напишем, что должно быть на нашем столе. Уеска ночью сосед. Новогодний. Ари тухту грич верценек, у гри арнек, те мер норт арва сеганин иш петки дерватск. И вот в Сибири, в Абакане, в зимой на Новый год. Я в Сибирю, в Абакану, норт арва. Мы пишем. Рано, мы грюменьк. Мы пишем. Толма. Толма. Пахлава. Пахлава. Хоровац. Хоровац. Ну и там еще что-то написали. И потом сижу, думаю, написать пепси-кола или не написать пепси-кола. Чувствую, что на пепси-колу веры не хватает. Згумей, вор пепси-кола и амар, хаватка шерери касну. Как будто все уже мне принесли только пепси-кола. А зачем мнацаться артенинс берелен, мнацеля пепси-колам берем. Но я как бы выжил это и себе написал пепси-кола. И говорю, вот. Ага. Жена говорит, что вот? Я в кино сосме, инч, ага. Вот это наш новогодний стол будет. Сай, мэр, нор тарва сэгана. Говорит, интересные у тебя методы, говорит. Аспешат, это какие методы не рунес. Говорю, давай будем спать, Бог большой, ну что-нибудь будет. Аси арикнэк, астват смэцэ, ми банк лини. И днем уснули, проснулись, пошли на новогоднее служение, в 12 часов там было в церкви. Церека кнэцинк, эту артнацанк, вор кэс гишерин гэнанк, нор тарва царайутяна. И все, там уже все радуются, молитвы, Новый год, аллилуйя, все. Аготумен, нор тарие. И моему ребенку было 2 с чем-то годика. Ев покрэс ерксуке стареканэр. Сейчас 26 лет ему. Има 26 тарекан е артен. Скоро мы начнем церковь в Сочи. Шутов мен кекерециенк скселу Сочиум. С ним вместе. Нарахет миасин. Аллилуйя. Аллилуйя. Поддержите нас, пожалуйста, молитвой его. Сейчас он на телеканале «Пятница» участвует в шоу «Голос улиц». На «Пятница» Херуста Аликов маснакцуме «Голос улиц». Погосный дизайнер шоу. И сейчас он пробился в 30 лучших исполнителей. И сегодня каждый день съемка идет. Поддержите. И вдруг одна армянская семья подходит нам, говорит. Дайте нам ребенка, мы пойдем дома покушаем чего-нибудь. Я думаю, иди, сынок. Хотя бы ты покушаешь. И он ушел. И потом одна сестра такая подбежала. Пришла, говорит, Артур, привет! Артур, вовчун! Я ее в жизни только видел. Я не успел ни разу поймать ее. Потому что она вот такая была. Ни разу не общался с ней. Хочешь поедем на день рождения?
чего день рождения? Асмей у цунут. Мое день рождения. Асмей у цунут не. Я говорю, я не один, я с женой. Если асмей, я с меняк чем. Ну конечно женой говорит. Я асмей, дека ночет хитем гравиру, миярке ночет. Говорю, слушай, ну нет, я говорю, извини. Асмей, почему говорит? Че или канерес? Асмей, и чего ж? Говорю, у меня подарка нету, я не готов. Я не буду наверю, не буду патрасте. Слушай, я тебя не спрашиваю, папа, хочешь на день рождения или нет? Асмей, цунут, наверю, не стече. Асмей, узуме с газ цунут, истече. Говорю, ну хочу. Да, узуме. Нас взяли на машине, привезли. Мы сверцрецин. Мекинаю в утара. Откуда я мог знать? Вортегиц есть карове имана. Что у этой Оли старшая сестра была? Вор айт Олиан авак куйрунес. Которая была замужем за армянина. Овор амуснацацер хаи хет. И угадайте, что на столе было? Ев крахек те сегани вра инчер дервац. Пахлава. Пахлава. Долма. Долма. Смотрю, пепси-колы нету. Тестуме пепси-колачка. Думаю, не, ну столько тоже хорошо. Ты метался из камня лавы. И вдруг смотрю, этот армянин заходит, у него был... Два ящика таких. Эрку арках. Ящик пепси-кола и ящик фанта. Ми арках пепси-кола, ми арках фанта. Воистину. Чешмартапес. Господь дает больше того, что ты просишь, или помышляешь. Давай накапливать нашу веру. Давай будем смотреть на это. Знаете, когда мы начали церковь, у нас 15 человек было. За несколько месяцев у нас человек 40 уже было. Все новообращенные были. И Бог сказал, делай евангелизацию там ДК Чкалова. И знаете что, честно говоря, я знал, сколько это денег стоит. Это тысячный зал. А у меня нету ни прославление нормального. Не аппаратуры. У нас динамики пели в шахматном порядке. То это динамик, то это динамик. В прославлении люди стояли. У одного был слух, у другого не было. Тоже в шахматном порядке. Кто-то умел петь, кто-то не умел. Тоже в шахматном порядке. Я думаю, кто придет на эту евангелизацию? Мы взяли такую простыню и на простыне написали. Добро пожаловать на разведку. И повесили там. Знаете, 29 декабря, мороз 30-40 градусов. Эта простыня просто оторвалась и висела вот так, как дерево такое. У нас был один дедушка, он приехал на своих жигулях, поставил... Представляете, в центре города поставил табуретку на «Жигули», поднялся на табуретку, прибил молотком этот плакат к веревкам. Я думаю, кто придет сюда? Но когда смотрю Библию, я везде видел одно слово. Много. Шат. Много. Шат. Много. Шат. Много. Шат. Скажи много. Аса шат. Много. Шат. Много. Шат. Много. Шат. Много. Много. Шат. Не подчиняй обстоятельства, слово под обстоятельства. Хоска ми хармарецру иравичакнери. Подчиняй обстоятельства. Иравичакнери хармарецру. Накапливая. Кутакелов. Свои исповедания. Ко даванутюнере. Веры. Ко хаватке. Во имя Иисуса. Иисуси анунов. Я сижу. Уес настацем. Вот день евангелизации, дрожу. Аветаранчутянура, айспес догумем. У меня перкуссия от коленок такая. Служба порядка приходит, один парень говорит, пастор, там уже стучатся, давай откроем. Я говорю, я еще от Бога не получил. Он пошел, через минут 5-10 приходит. Слушай, ты говоришь, уже получи от Бога, там люди стучат уже. Я говорю, если как будто приговор себе говорю, открывайте. Знаете, тысячный зал. Был... Бум! Одна простыня привлекла их. Полный зал. Когда люди пришли, пришло время... А,
А когда прославление пело, вдруг люди стали и кричат: «Браво!» Я говорю, только бис не кричите, пожалуйста. Я думаю, Бог что сделал с этими людьми, что они думают, что это браво вообще? А когда пришло время мне проповедовать, я вдруг понял, что я так волновался, придут люди или нет, что даже забыл проповеди подготовиться. Я вышел вот так. Я сказал, первый раз только народу вижу. Просто рассказал, как я покаялся, как моя жена покаялась. 15 минут. И сказал, кто хочет отдать свою жизнь Богу? С первых рядов один вопрос пришел. Прямо здесь? Я говорю, да, поднимите руки. Айо, има. Я говорю, поднимите руки, а сам закрыл глаза. И потом открываю глаза. Весь зал. Я не знаю, откуда я это выпалил, но я сказал, спускайтесь сюда. Я не знаю, может быть, 90% зала, но пришло, и они отдали свою жизнь Иисусу Христу. Много. Шат. Много. Шат. Много. Шат. Много. Шат. Это я не себе говорю, это ты должен сказать сейчас. Да, скажи много. Асум, асум, шат. Много. Шат. Скажи много. Аса шат. Скажи много, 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 аса много. Шат, шат, шат. Аминь или не аминь? Аминь тевуч. Когда зарплату не выдают, выходи так, много, много, много. Я врашка товарца чентали, шат, шат, шат. Аминь или не аминь? Аминь это вот. Давайте будем накапливать нашу веру. Иракануме кек мир хаватка кутакин. Давайте будем накапливать добрые дела. Екек иракануум бари горцере мир кутакин. Сокровища из добрых дел будем накапливать. Ев иракануум мир ганзере бари горцериска кутакин. Матфея 5 глава. Матевос 16 стих. Так да светит свет ваш пред людьми, чтобы они видели ваши добрые дела. Айпес зер. Այնպես ձեր լույսը լուսավորի մարդկանց առաջին, որ նրանք տեսնելով ձեր բարի գործերը, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего небесного. Որ նրանք ձեր բարի գործերը տեսնելով փառավորեն ձեր երկնային հորը. Никогда не сдавайтесь, когда делаете добрые дела. Գիտեք, երբեք մի հանձնվեք, երբ որ բարի գործ եք անում. Никогда не сдавайтесь. Երբեք մի հանձնվեք. Пускай всегда ваша сокровищница наполняется добрыми делами. Թողեք, որ ամեն ժամանակ ձեր շտեմարանները ձեր բարի գործերով լցվեն. Одна женщина Микин просто каждый раз проходила, работала на заводе. Ашхатумер горцарану. Мясокомбинат. Масаматерки горцарану. И когда проходила, всегда здоровалась с человеком, охранником. Еви фрамен анкам ашхатанкер галис, баре вумер. Когда уходила, прощалась с ним. У ефор херанумер, ну и пес айт ашхатурин пахакин хражештер. И один день, когда все ушли с работы, она пошла в холодильник, большой холодильник, заходит туда, и дверь закрывается. И она стучит, а никто не слышит, потому что все ушли. И когда она начала замерзать и умирать, маханал, вдруг кто-то открывает дверь. И там был этот охранник. И она говорит, почему ты пришел? Ты же не должен был сюда прийти. А он сказал, никто на этом заводе не здоровается со мной, когда приходит, не прощается, когда уходит. И когда я очередной раз не услышал твое прощание, я подумал, что-то случилось. Я вернулся, чтобы посмотреть, где ты есть. А что она делала? Она просто собирала добрые сокровища. Просто
приветствовала и просто прощалась. Мы все знаете, сколько раз в России я рассказываю про Шаварши Карапетяна. Знаете, когда я рассказываю про ребят обычных, которые собирают деньги для детей больных. Которые идут, проповедуют наркоманам. Которые даже порой во вред себе кому-то делают добро. И знаете что? Что мы делаем на самом деле? Собираем сокровищницы добрых дел. И говорит, один день люди увидят это. И прославят Небесного Отца. И Библия говорит, что Библия нас называет производители Божьей славы. Хочешь Бога прославить? Узум ես Աստծուն փառավորես. Собирай сокровищницу из добрых дел. Բարի գործերի շտեմարան կուտակիր. Во имя Иисуса. Հիսուսի անունով. Hallelujah. Hallelujah. Давайте будем накапливать жертвы. Եկեք զոհեր կուտակենք. Так интересно. Айкан это крикире. Деяния 10 глава 1 2 стих. Там написано про одного человека. Горц каракелоц. 10 глава. Один день вдруг Бог встал перед вопросом. Ну, это я... Протяните руку ко мне сейчас, протяните руку ко мне. Има ձեր зерка парзек инц. Скажи, мы прощаем тебя. Асек нерум ем кес. Скажи, мы прощаем твои святые фантазии тебе. Надеюсь, Бог услышит вашу молитву. Ну, теперь представьте себе. Вот Бог. Ага, перед ним стоит вопрос. Кто будет первый язычник, который уверует в Иисуса Христа? Первый, понимаете? Не просто не группа первых, а первый. Представляете, вот себе такое состояние. Кто-то должен был быть первым язычником. И вдруг там несколько кандидатур. Там кастинг идет. Но выигрывает римский сотник. Почему? Его звали Корнили. Нарануна Корнелиос. Даже его имя написано. Но иниск нарануне кирвац. Почему? Инчу. Потому что его милостыни. Кирвац его нара вогормуционере. И его молитвы. Ев нара аготкнере. Паним пришли пред лицо Бога. Тироч, ереси арчев парцрацан. Он же эти сокровищницы же накопил, понимаешь? Чевор на айт болор ганзере на кутакелеш. Он собрал сокровищницы молитвы. На аготкнери ганзаранер хавакел. Собрал сокровищницы жертв. На зохери штемаранер хавакел. У вогормуционери ми амбар. И Бог смотрит, говорит. Утере наюме уасуме. Этот достойный человек. Са аржани марте. И он первый. Евна арачине. Услышит Евангелие. Калласи аветарана. Знаешь что? Гидесинч. Если в каком-то вопросе. Ете иншор ми харцум. Ты должен быть первый. Ду петки арачине линес. Не надо ходить по головам. Петкчи марткас глухнери врай. Надо завидовать. Петкчи наханзелу. Не надо локтями толкаться. Петкчи ку армункнеров миком айсуанком хреснада. Собирай сокровищницы. Ганзер хавакиш. Собирай сокровищницы. Штемараннерум ганзер. Собирай сокровищницы. Ганзер кутакиш. Пускай твоя молитва. Пускай твое видение, добрые дела, пускай твоя жертва накапливается. Один день они придут пред лицо Бога, и Бог возместит тебя. Смотрите, он покаялся, крестился. Вся его семья крестилась, спаслась, удостоился чести, имя его вошло в Библию. Бог почитал этого человека, потому что он постоянно собирал сокровищницы.
Иисус смотрит на нас. Иисус наю мемес. И говорит. Евасуме. Собирайте сокровищницы. Ганзер хавакек. Собирайте сокровищницы. Ганзер кутакек. Вы устали или я могу еще чуть-чуть? Дук хокнелек те ми покрыли. Я здесь вообще не понимаю, сколько у меня времени осталось. Есон тарапеш чигите мичкан жаманаке инц банацел. Сколько? Да ты что? Как же мы не собрали сокровищницы времени? Инчпес мэнк чейн хавакел жаманаки ганзер. Ладно, быстренько. Да ля вара гуре менанснинг. Знаете, есть одно сильное сокровище. Ками шат ужех ганз. Это души людей. Так, марткаин хокинер. Здесь айстер. Мы можем собирать сокровищницы. Мэнк карох энк марткан ганзер хавакел. Вышел сеятель сеять свое семя. Сэрмнацана дурс ека вор сэрмцани. Он не думал, эта почва примет или не примет. На чьей мотацум, а из хога кентуни течи интуни. Он просто сеял. На парзапец цану. Он постоянно сеял. Мештапец цану. Он постоянно сеял. Мештапец цану меш. У меня много своих свидетельств есть. Есть инка сим сепакан шатвакаецунер. Например, один раз, знаете, постоянно проповедовал. Был студентом библейской школы. Где касаться шинчанда против сануре, мештапец карузумей. Ходил в дырявых кроссовках. 12-й человек я был, который одевал эти кроссовки. Здесь дырки были, везде дырки были. Но я приходил бизнесменам, говорил, Бог даст тебе богатство, потому что Бог благословит тебя. Они смотрели на меня. Бог взял. Но я постоянно проповедовал. Один день я проповедовал одному мальчику. Одному деду проповедовал. Вы знаете эту историю, когда у него уши были закрыты. Недавно в одной церкви еще проповедовал. И ко мне подходит один человек и говорит, я был глухой. Когда услышал твое свидетельство, говорит, я начал слышать. Я говорю, пастор, когда он был глухой, как он слышал мое свидетельство? Говорит, ну ему объяснили там. И у него открылись уши. Понимаете, это действует. Хочешь видеть чудеса? Кто хочет видеть чудеса? Проповедуйте Евангелие. Ко мне одному парню, молодому пацану проповедовал. Он тут же покаялся. Крестился Духом Святым. Начал петь. И на следующее утро приходит ко мне домой и стучится в мою дверь. Я открываю дверь, он мне говорит, где наколка? Что? Наколка, говорит, где? Наколка, да. Джадачвацка уре. Что происходит, вообще не понимаю. Что случилось? Говорит, я вчера уснул, у меня была наколка. Говорит, утром проснулся, наколки нет. Я говорю, слушай, я ни при чем. Все вопросы к Богу. Я не знаю, как твоя наколка не угодила Богу, но нету. Хотите видеть чудеса? Проповедуйте Евангелие. Давайте будем собирать сокровища из душ людей. Приходишь на небеса. Галисес Еркинг. Тебе надо даже не надо приходить в свои сокровищницы. Ну и не скарикел чес унену воргенаско ганзарана. Твои сокровища сами к тебе побегут. Ко ганзере инкиренцов вазумен депикез. Ну некоторые побегут, некоторые потом побегут. Воманка вазен, воманка и только вазен. Но тебя как приятно. Бать воркан хачели клиникес. Это твоя часть. Ефорко бажина. Спасение этих людей. Бажина, айт марткас перкуцион. Недавно слышал историю. Прославление, выйдите, пожалуйста. Верчес ми патмуцион лесети. Знаете, одна жена посла Британии, жена посла Британии в Австралии. Австралия, он Британия и Деспаникина. Свидетельствовала, что она веровала Иисуса Христа. Вакаюм это иншпесе. Она говорила, я ходила в супермаркете где-то. А сме есть супермаркету, мне что-то в Кайлуме. В Сиднее. Сиднею. И вдруг мне что-то в руку положили. Ханкарц им зерку, мне что-то ми банендер. Когда я посмотрел, там вопрос. Есть на эти айте харцер. Когда ты умрешь, где ты будешь, в аду или в раю? Ефор маханас дувортех кахайт навес. Драхтум. И три вопроса. У ерек харц.
Говорит, я задумалась над этим. Начала молиться. И уверовала в Иисуса Христа. Потом другой человек. В Олимпийской сборной России есть такой погребли. Погребли. Его фамилия, кто вы вспомните его фамилию? Постригаев, кажется, да. Да. И он говорит, вот он говорит, рассказывает, говорит, он просто ходил вот так тоже по Сиднею, по супермаркету. И вдруг кто-то положил ему бумажку в руку. Посмотрю. Где ты будешь, в аду или в раю? И три жирных вопроса. И он потом начал исследовать. Уверовал. И везде сейчас проповедуют Евангелие. И эта жена посла тоже везде проповедует Евангелие. Она там проповедует Евангелие, где другой не может проповедовать. И кажется, эту историю рассказывал Райхард Бонке. Он говорит, я поехал в Сидней. И мне было интересно, кто этот человек? И говорит, хожу по Сиднею и жду, чтобы мне кто-то руку что-то положил. И вдруг кто-то мне что-то в руку положил. И я схватил его, говорю. И это был мальчик. Ну, мужчина. Он был даун. Даун. И он был, ну, такой, не очень, ну, приглядный. И говорит, что ты делаешь? Он говорит, я верующий. Я верю в Бога. И я вот здесь вот так раздаю людям весть о спасении. Просто когда я вот так прихожу, люди меня видят, ничего не хотят меня брать. Поэтому я сзади подхожу и сзади даю. Говорит, парень, ты работаешь на весь мир. У тебя всемирные министры просто, понимаешь? Ты спасаешь людей по всему миру. Знаете, так интересно. Недавно едем из Вашингтона в Нью-Йорк. Вижу большой плакат. Где ты будешь, в аду или в раю? И три жирных вопроса. Эта история начала набирать обороты. Честно говоря, я просто ревную. Хочу так много душ собрать в сокровищнице Божией. Давай будем собирать сокровища. Давай будем собирать сокровища. Давайте встанем на свои ноги. Какие еще сокровищницы можем собирать? Мы можем собирать сокровищницы хвалы. Евреям 13 глава 15 стих. Итак, будем через него непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст прославляющих имя Его. Давайте будем прославлять Бога. И мы будем собирать сокровищницы. Хвалой Божией. Будем своими делами прославлять. Устами прославлять. Свидетельствами. Добрыми делами прославлять. Жертвами прославлять. Давай будем собирать сокровищницы на небесах. Давай будем делать так, чтобы наше сердце было насыщено Богом, чтобы мы были наполнены им, Его славой, Его силой. И один день в твоей нужде, в твоей проблеме, в твоей ситуации, в твоих обстоятельствах Слово Божие будет сиять как звезда, как солнце. И слава Божья придет и восполнит все, в чем ты нужда.
нуждаешься. Но и этого не все. Один день, насытившись днями, мы пойдем к Отцу. И Он откроет эти сокровищницы. И скажет: это все, что ты накопил. Молодец, верный. Раб. Возьми награду свою. Если мы верим в жизнь вечную, мы должны верить в награду от Бога. А если верим в награду от Бога, каждый день должны жить так, чтобы собирать сокровищницы на земле, на небесах. Живя здесь на земле, собираем сокровища на небесах. Аллилуйя. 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 Слава Богу. Парк Асу. Слава Богу. Парк Тироча.